Слава Иисусу Христу! Добрый ранок, друзья! Господь царюе! Господь на троне! Хоть обстоятельства в жизни порой нам открывает лицо дьявола, и очень много раз мы слышим дыханий бесов и демонов, но мы постоянно кажем Господь царюе, Господь на троне, и чекаем на перемоги. В этот ранковый час, как видите, я с капелланами, это замечательно. И Божьи люди, святой Иван, святой Игорь, мы уже знакомы друг с другом, и мы вместе служим Господу. Ребята больше не служат нашим воинам. И как я уже вчера сказал, что очень печальное событие для всех нас, для меня, для нашей команды непосредственно для Игоря, непосредственно для Ивана, потому что мы потеряли нашего друга. Прямым текстом мы говорим, что потеряли. Он нам нужен был еще здесь на земле Николай, но он погиб. И мы верим, что он с Господом, потому что его сердце было открыто для Господа. Он любил Господа, он, он любил Украину. И я думаю, братья, расскажу более детально непосредственно нашего брата Николая, потому что кому честь, честь. Мы хотим говорить слова чести в знак нашего брата Николая. Мы не вернем его. Он, он уже э, у Господа. Но то, что он сделал, это остается здесь. И то, что многие из вас, вы, возможно, сейчас спокойно кофе можете пить. Возможно, вы утром проснулись, выспались, душ приняли. Благодаря тому, что такие, как наш брат Николай, как Олег, как другие, они ночью, когда мы спали, не стояли, защищали нашу землю. Поэтому я бы очень хотел, чтобы мы всегда усиленно молились за наших воинов и те воины, которые они отдали жизнь за Украину, чтобы они не были забыты. Не были забыты в наших словах, в наших молитвах о наших воинах. И не, было, не были забыты в наших свидетельствах, что эти ребята, они, они так любили Господа, так любили Украину, что они жертвовали собою ради нас. Я бы очень хотел попросить капеллана, брата Ивана, чтобы он помолился, а потом они более детально расскажут о нашем брате. О Игорь, возможно, возможно, вы поочередно расскажете, что произошло, как произошло. И знаю, что Олег сейчас находится в госпитале. Но перед тем, как мы пообщаемся, брат Иван, пожалуйста, ведите нас в молитву. Батько Небесный, во имя Иисуса Христа, я дуже дякую тебе за эту возможность сейчас звертатись до тебе, звер... Звер... звертатись до тебе разом э, с братами. до с... тебе и, Боже мой, а. э, молити тебе за наших сегодня. Так. Воїнів за наших захисників, просто стояти перед тобою за наших військових. Бо, бо саме завдяки їм ми сьогодні маємо цю можливість бути на цьому місці. Наші родини, наші дружини, так. наші діти можуть бути в відносній безпеці. Так. Сьогодні ну, ця країна, вона. Завдячує саме нашим yes. військовим, сам, саме нашим захисникам, які yes. сьогодні прямо yes. в цю мить зброєю в руках захищають нашу yes. країну. Yes. Молимо yes. тебе, Батькова ім Ісуса Христа, yes. прости yes. Батько руку свою, yes. просто так, покрий yes. кожного з нас. Покрий, yes. Боже мой, захисти, будь-якої yes. yes. будь yes. будь yes. зброї. Боже мой, молимо тебе, щоб вони захищаючи нашу країну. Yes. Yes. Боже, перемогли. І так, повернулися Ісус. цілими неушкодженими так, а, і до, своїх родин, так, до своїх родин, до своїх дружин, так. батьків, дітей во ім'я Ісуса Христа. Так. Боже, ми призиваємо Тю святу кров на захист духа, і тіли кожного з нас. Так, Також стоїмо перед Тобою і дякуємо за кожного Дякуємо Ісусе. Дякуємо і все, що ми можемо робити, Боже, просити Тебе, благати і взимати, так, щоб, Боже мой, жодна крапля крові О, вона Ісус. не була пролита дарма. О, во ім'я Ісус. Ісуса Христа. Якщо навіть. Потрібно, щоб Ох. хтось віддав своє життя, бо це війна, Ох. щоб це не було марно, щоб їхні їхні родини, їхні дружини, батьки вони відчували це. відчували твою підтримку і твій захист, так. відчували, що це не марно. Так. Бо що ці втрати, ці жертви, бо це воно того варте, так. і воно робиться за майбутнього нашої країни, майбутнього наших на, на наших дітей, наших поколінь, тих ти покоління, які ж жити після. Так. Бо бо ти Бог майбутнього, так. ти сьогодні знаєш, що буде вже в кінці, боже, мій. і просимо тебе, Боже мій, Прямо зараз, будь кожен із нас захисник Боже, він так. відчуває твою підтримку. Він відчуває твій захист він бачить руку твою а, в своєму житті, бачить тебе поруч. Нехай серця наших захисників вони прагнуть до тебе, благають так, до тебе, Ісус. Боже, во ім'я Ісуса Христа. І нехай благодатне спасіння кожного з них. перебывает на них. Перебывает сегодня в окопах, перебывает в тех местах, где они находятся. Во имя Иисуса Христа. Отдаем их твои Батьковской Любви, под Твой покров и под Твой захист, Во имя Отца, и Святого Духа. Аминь. Аминь. А Брат Иван, спасибо за такую горячую молитву. И спасибо, что Вы есть у нас. Потому что именно Вы направили наших ребят, нашего брата Микола, то, что его нету здесь, Игорь, там, наш Олег, ну, вся команда, которая приезжала. Я, я наверное, никогда вот не забуду, когда в пер, первый раз Николай приехал до нас, и когда выходил, вышли на сцену, там вся команда, несколько человек, я не помню, тогда Игорь был с ними, даже не помню этот день, но вышел Николай и, и говорит, вот я, говорит, прочел и увидел церковь свято Трица. Я понял, это наша церковь. Я вот, я уже не переживал, потому что говорит, я стоял возле здания и думал, что там за церковь, меня, меня отправили, я даже да, не знал, да. что это вы отправили. Но говорит, когда я прочел, что церковь святая отрица, то я понял, что это наша церковь. А когда я говорит, зашел сюда в зал, я понял, что вы, вот именно, наши близкие, родные, мы хотим посещать вашу церковь. И... Потому что это наша церковь. Ваша церковь -то, это наша церковь. Если возможно, вот расскажите так в двух словах вот, за. Брата Ніколаєн, сколько ви знали? Ну, Миколу, я дуже довго знаю, він брат, він у Христі, брат віруючий, дуже довго був. І він вообще патріот України з 2014 року. Він виборює для нас виборював для нас незалежність. Він зброю в руках починаючи з Майдана. І Тобто То ви його знаєте що во время Майдану? До знаєте. Майдана знав. А ви навіть до Майдану да, знаєте? Ми... Да? Да, і до... Женку, і Катерину знаєте. Да. Катерину менше, Екатер... ага. з ним. З ним, mm -hmm. Він був служителем, він дуже таким активістом завжди був, він був патріотом України, і там він дуже мріяв, він бачив ну, Україну вільною, процвітаючу. І він це, ну він таки жив, він це вірив і так жив. Потім ми вже зустрілися, коли ми почали їздити до хлопців, їздити проповідувати, підтримувати їх, як капілани. І зустріли, вони воювали тоді на Бахмутському на, на промені, і потім їх відправили сюди під Харків. І коли він звернувся, каже, ну нам би в церкву якусь тут ходили, а ми якраз до, і, з вами познайомилися <різвисто> все. Та, да. Я дуже гарна церква, дав і Сергія номер телефона, і вашу, і адресу. І... Так тоді йому порадив, і коли в наступного разу приїхали, він Боже говорить, така гарна церква говорить, церква за свята тридцять, mm. це взагалі говорить, одне названня чого. І і так от, да, потім я дуже багато разів чув, що вони до вас їздять. Да. Да, і і січили тут вони, і ну, мені дуже подобалось да, коло. Ну, на жаль, це війна, і війна забирає найкращих а, декілька днів тому назад у да. колах, а, захищаючи нашу країну, загинув. Это, это очень сумно, но что вы, вот, вот, какой у вас есть вот, посыл, пожелание для наших вот, братьев, сестер, которые с нами сейчас в эфире, или позже будут смотреть, и даже бывает, что наши хлопцы смотрят вот, вот эту руку мол, какой у вас, пожалуй, посыл для нас? Для... Всю эту войну, все, эту войну, у меня один посыл, для тех людей, которые сегодня не воюют, это братья, это не братья. Віруючи чи не віруючи, От. ми повинні пам'ятати завдяки кому ми сьогодні маємо те, що ми маємо те, що ми сьогодні лежимося і просипаємося. У нас є діжа, одежа, дах Так, да, Ми дійсно завдячуємо це Богу, це перш за все, але Бог через когось діє. От. І це сьогодні а, ті хлопці, які більшість з них не віруючи. Але вони теж хочуть жити. У них є діти, в них є дружини, родини, батьки. Вот. Але вони зі збою в руках зустрічаються одні ворога обличчя в обличчя і ризикують своє життя. І це війна і ми втрачаємо. І якщо це можливо, ну, я, я, у нас в церкві у нас йде 24, 20, 24 годинна молитва з 16 лютого двадцятого року. Навіть це... до, до війни, да, що до початку повномасштабного. Да, ви да, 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 що... да. Ми наші рівно і, так, і, і до, до сьогоднішнього дня воно продовжується. Молиться, гарячу молиться, вкладайте до серця, бо у хлопців, крім нас, ну, нікого нема перед Богом. Християни це священники, навіть новий може стояти mm. перед Богом і молити за наших військових, бо вони віддають своє життя. Ми втрачаємо сьогодні <кій> найдорожче. <кій> Найкращих і найдорожчих. Якщо... Це саме мінімум, що можемо зробити. Якщо ви можете когось з військових підтримати, чимось, щось йому купити, якісь там якось прийняти участь, доняти все, збираю гроші на підтримку всіх, робить це. Можете еще, если вообще гарно еще можете появиться. То есть, почекайте, То есть, первое, да, чтобы Молодьтесь. То есть, первое, молитесь. Есть возможность день и ночь молиться. Да? Можно, да? Да. да, Да. Второй да. момент, если вот есть возможность. Вот знаешь военно, потому что иногда вот разные вот есть просьбы. С, даже, к сожалению, мошенники подключились Известно, к тому, это. чтобы кто-то... И, и знаете, что самое страшное? Что мошенникам люди помогают, А настоящим воїнам не допомагають. Особливо якщо близького человека думає, а хто знає, що у нього є. Тобто ваш совет знає воєнного, знає капелана, напряму і можна допомогти. Звісно, дуже багато церкви допомагають, вони знають військових, які дійсно воюють, які яким вони самі особисто відвозять, ну, може допомагати долучатися. І, і третій момент ти... це проповідують. Блага звіска це їх не приїхати нашим ребятам, якщо можливості, да, обняти, молитися за ним. Це просто супер. Якщо навіть не можете поїхати, якщо є зв'язок по телефону, написати смс, да, то бажання. Щось, щось да, це дуже підтримує. Мало це те, що від нас ну, очікує Господь. <кій> Бо ми не знаємо, що буде завтра за. Але може бути це слово. Який його надихне і підтримує. В останньому момент його mm -hmm. життя, як того злочинця, який поруч за Христом. От. І цього буде достатньо, щоб людина звернулася до Бога. Mm -hmm. В саме останній mm -hmm. момент він буде на небі. Це головне, mm -hmm. бо, на мій погляд, ну, іноді, ну, я так думаю, що це може бути. Це найстрашніше, коли людина віддає своє життя, захищаючи нашу країну, і не дай Боже, mm -hmm. друг може піти подівувати. Але. Чому він пішов? Бо хтось йому не сказав, бо десь він не почув. Звісно, це може і вобити відповідальність, але казати це наша відповідальність. Проповідувати слово, казати слова підтримки, любові, приймати участь в житті інших людей це наша відповідальність. Матвія колись є колись Ісус розповідав, що буде на небі, коли він сказав, говорив, я був там у лікарні хворий. Ви відвідали мене, да? я був язня, у в'язням у в'язниці. Теж до мене прийшли, потурбувалися, бо хотів їсти, видали мені. Я би мов би продовжити. Сказали, сьогодні з зброю рукав захищаю вас. Ви прийшли, да? ви так. проповідували, ви потурбувалися про мене. Ви не пройшли. Мимо, коли так, я був так, у шпиталі, так. коли я був, мені було важко. Так. І можна продовжувати продовжувати. І я думаю, що так ми, ну, ми на це. Перш за все, це християни, ми покликані на це. Щоб від нас, окрім того, що ми кормимо, підтримуємо молодь, щоб люди відчували Божу любов і роботу. І якщо а наші військові, вони не будуть на це казати ну, голос, але кожен потребує, ну, щоб його визнавали, оцінювали те, що він робить. А ми він дійсно багато чого робить. Вони, скажімо так, не то, що потребують, а не заслугували, що їх вшанували. Так що, друзі, я думаю, що ми почули то, що наш брат Капілан, служитель Божий, брат Іван, сказав і допоможе нам Господь. Брат Иван, огромная благодарность за ваше служение, за то, что вы делаете. Игорь, дорогой, вот я вот, э, вот с тобой вот сижу Но... рядом. И, и знаешь, о чем я думаю? Вот, э, брат Иван рассказывал, мне мысли, как-то начали посещать последнее наше служение, когда и Николай был с женой Кэтрин, когда была Екатерина и была здесь, и когда мы все вместе, на сцене, такая хорошая атмосфера, такие сильные свидетельства и, и, и до да, только причине было после таких чудес что что никогда вот Николай не погиб никогда не умрет никогда и тут вот я когда услышал такую новость я просто потерял до речи я думаю что тебе тоже очень тяжело вот сейчас э, ты можешь вот, вот, рассказать свои вот ощущения свои понимания вот в этом в этом Понятно, что мы не можем выразить все, что, что хотели бы сказать, но, пожалуйста. Наверное, служение капеллана самое, ну, не страшное, больное, это, это когда ребята уходят. И переживал я сильно этим да. потери, да. переживал, потому что ты начинаешь уже сближаться с ними. А не сближаться невозможно, потому что ты не откроешь Евангелие, тебя никто не услышит оно черствое тогда получается, это Евангелие. Благая она как-то звучит, как рапорт командиру о чем-то сделано. А нужно, чтобы она звучала от сердца к сердцу, и поэтому ты сближаешься. уже ты начинаешь переживать, как бы одно тело с ними становишься. Ну, приблизительно, наверное, где-то так. Работает это все. И очень больно, когда это происходит. Вот. Ну, со временем как-то... Бог тоже учит где-то в каких-то моментах не, ну, сближаться. Он же тоже хранит нас, любит и говорит, ты не сближайся, но держи тоже дистанцию где-то. Не настолько близко будет с ними, насколько я это себе позволял, наверное, чрезмерно. Потому что расставание было очень болезненным. Больно переносишь это все. Плачешь, ну и так далее. Мы люди. Вот. Колю, я жил отдельно от Николая, ну, с отдельными ребятами проживал, а потом как-то Бог мне через сон проговорил, куда мне нужно пойти. И я это понял, что это именно они. И я к ним зашел, мы познакомились. Вот Коля, он... Ну, сказать, что он очень добрый человек, это ничего не сказать просто. У каждого из нас есть степень смирения в сердце, степень послушания то, что я заметил в нем. иногда меня это даже раздражало, потому что я думал, ну, наверное, надо уже где-то тебе и останавливаться. Но он сильно соглашался со всеми ребятами. Говорит, не надо свариться там, не надо то, не надо то. И как-то обрещал их своим смирением, обрещал. И тому же Олегу где-то делал замечания, и мне где-то делал замечания, Он такой мудрый в этом плане. И мы с ним общались много на эту тему. И он слушал меня и где-то говорит, помолись там, то, то, то. Но как-то единство у нас было. Он э, любил очень отца и любит его. Вот. И я никогда не скажу, что он умер. Я только буду говорить, что он с отцом пребывает. Вот. Он молился постоянно. Все время пребывал с Богом. Постился. Неважно куда же он уточнить, да. любил земного Отца или небесного? Небесного. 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 Мы сейчас за да. небесного. Да, небесного, да. да. да, да что я хотел бы да, уточнить. Небесного, что, что, небесного. Для того, чтобы... Но, я почему я хотел уточнить? Для ну, того, чтобы Бог. мы любили воинов, любили э, людей, то нам надо сильно любить, свое, любить отца небесного. Да. Нужно любить отца. да. Если мы его будем любить, он нас наполнит любовью mm -hmm. к людям. Да, да, вот наполнит это. любовью к людям, и тогда мы эту любовь отдадим той, которую принимаем от него. Но ну, у Коля это получалось хорошо, он это делал. Вот. С детства он там учил историю, и когда Бог его побуждал, вот это чувство истины, он старался распространить как-то именно в той сфере, в которой он там вел свою деятельность. Но это как бы вторая сторона его жизни. Вот. Или может первая, я не знаю, кто как определяет. Но тем не менее, когда-то вопрос ему был задан говорит, ну что для тебя важнее ты или с богом или здесь он говорит нет я с богом сначала а потом я уже дальше уже иду ага. куда надо но он очень любил украину mm -hmm. и ревновал <coughs> за нее сильно <coughs> знаете yeah. такая ревность присуща не каждому человеку вот. все равно мы где-то эгоисты внутри как бы но где я, ну где-то я не скажу ну, уже сказал ладно все равно где-то, ну так как он любил Украину, это сильно у него проявлялось. Он готов был все это делать за нее. То есть все было построено на любви к Украине, к людям, чтобы жили лучшие люди. Как он это форматировал, это уже он нес это все, так как он это видел. Это его видение, он им жил, он хотел достигнуть каких-то целей. Ну и когда-то был такой случай, когда у нас была маленькая кошечка такая, Коля ее принес, и мы там на ней заботились, она с нами жила, потом мы ее отдали, чтобы сделали ей там операцию, чтобы она не беременела, но она не выжила. И когда набрала это, волонтер нам там помогал это все организовать, и он взял трубку и так вот с ней разговаривает и, и, и произносит такое слово, говорит, «Який жах! Жах! Який жах!» И вот, к сожалению, вот этот жах коснулся его. Но мы понимаем, что это все человеческое. Вот. Э, ну, моё, я скажу свою точку зрения, как бы, как я это вижу. И я понимаю, что то, что в Откровении написано, люди молились, отцу говорили, когда порядок наведется, он говорит, не все еще число вошло мучеников, не, не, не полное количество число вошло, когда войдет. Я думаю, что у него где-то награда, вот она будет здесь, он мученик. Он это сделал, он это совершил, он реально шел туда, он знал, что это произойдет, он был к этому готов. И он это принимал, ушел, делал. Слава Богу. То есть это редкий человек, я скажу так. С таким сердцем редкий человек. Очень редкий человек. Одаренный, редкий, посвященный, любящий, как бы целеустремленный. Очень редкий такой человек. И такая вот утрата. Хочется, чтобы люди об этом помнили. Помнили и поняли. Да. Но что самое, ну, то есть мы, мы говорим сейчас даже не, не после перехода, да, Николай, да. мы буквально пару дней до, до этого мы вместе разговаривали, ты говорил именно за, за Колю, буквально за пару дней, это не за неделю, то я пытаюсь вспомнить, это было или в субботу, или в воскресенье мы разговаривали, его патриотизма, его вот посвященности. И когда у Дима мне позвонил, то есть для меня это был шок. Хорошо. Э, я, какой тебя? А, да. я хочу все ребята, которые пребывают на этой территории, это просто обычные люди, которых, на которых одели формы и обязали их исполнять закон нашего государства. А здесь есть воля Божья в этом. И каждый mm -hmm. человек, который пребывает на этой территории, он уже автоматически исполняет волю Божью, защищая людей, защищая сирот, матерей, отдавая yeah. свои жизни. Yeah. Значит, ну, в данной ситуации получается именно на территории границ, где идет этот враг, который не смотрит ни на детей, ни на взрослых, ни на пожилых людей. Он просто забирает и делает это беспощадно. А мальчики, вот, 20-летние, 60-летние тоже мальчики, они останавливают это все, как, кто как может. Ну, да, кто как может и переносит эти тяготы они к этому готовы. Идут, знают, что будут в окопе, какие там условия будут, что там будет. Они все прекрасно понимают, куда они идут. Поэтому и обращаются в молитву, чтобы молились, они надеются, ищут свет, находят его. Игорь, спасибо, дорогой, да. за служение. Я бы хотел, вот ты ближе, вот видишь наших ребят, и сейчас Олег у нас в госпитале, и, и в принципе, вот, ты все время с нашими ребятами помолись, пожалуйста, из за тех, которые в госпитале, как ты знаешь, что Альбертовича сын, тоже да. сейчас сейчас Днепропетровский, многие ранены, много, чтобы Бог дал исцеление и непосредственно, чтобы Бог хранил всех наших воинов на, всех позициях, кто с Сумской, например, кто с Запорожской, кто с Донецкой, Херсонской, Харьковской, здесь как Волчан, здесь Липсы, Купинск, чтобы Лиман с той стороны, чтобы Бог, Божья защита была. И я об этом всегда молюсь, чтобы ангел. Я когда говорю, что ангелы Божие не ополчаются, всегда говорю, один ангел Божий, если он ступится, один всего лишь. А Святая Библия говорит, что ангелы Божие ополчаются, не один их, много. Чтобы много ангелов ополчали, защищали нашу землю и просто напал страх на этих негодяев, чтобы они просто оставили нашу землю, чтобы наши ребята стали живы, и как ты уже подчеркнул, дети наши, младенцы, которые погибают, и, как это, и, и вчера по Харькову опять были кабы запустили, опять в этом постоянно, постоянно бомбят нас. Бог помилуй. Помолись, пожалуйста. Братис небесный, Господь, Хала, наш Бог, мы к Тебе приходим, и, Господь, Так, ждем Твое сердце открыто для зова нашего, Господь, благодарим Тебя за Сына Твоего Иисуса, да, Иисус. Господь, в Котором Ты открыл да. свое благоволение, чтобы мы взывали Хала, к Тебе, Господь, и Ты отвечал. Ты открыл свою волю, Господь, на нашей земле, Господь, чтобы mm -hmm. не было сирот, не было вдов, Господь, чтобы люди да. жили в благословении Твоем, Ты благословил народ преподав Евангелие свое Господь, да. каждому из нас, открыв благодать в Сыне Своем Иисусе Христе, да. Отец. И люди те, которые защищают землю нашу, а Отец, Су. благослови. Вступись за каждого из них, Отец. Мой. Кто в госпитале сейчас находится, Отец. Мой? Кто в окопах находится, кто находится на этом боевом задании, благослови. на кого и легло это ярмо а войны, Су. Господь мой. Коснись этих людей. Коснись. Мой Бог. Ответь, Отец мой. Да. Своей воздай, Господь, своим да. сердцем. Господь, да. Каждому человеку, да. кто пребывает на этом месте, Отец мой. Благослови, Господь. Благослови, исполняющий Господь. волю Твою людей, Отец Мой. Во имя Иисуса Христа. Иисуса Иисуса Пусть Христос от Тебя Христос придет воздаяние, Господь. Да. В каждого человека офицера, рядового, военноначальника отец мой, нашего так. командования, президента, отец мой, кто вступился и назад не пошел, отец мой, во имя Иисуса Христа, кто хранит землю, отец мой, кто исполняет заповедь твою в этом. Мы тебя просим во имя Иисуса Христа, отец мой, поваем на твою милость, так. отец мой. Ты, отец, любишь всех так. нас больше, чем мы все вместе так. взяты, Господь. Мы тебя за это благодарим, Господь, склоняемся так. перед тобой у трона твоего, Господь. Тебе всю славу воздаем, Отцу, Сыну и Духу Святому. Аминь. Аминь. Благодать, благодать Господа благода нашего и Иисуса, Иисуса Христа и любовь Бога, Бога Отца, та и Святого Духа, Духа хай будет нами. Аминь.